Всем привет, меня зовут Петр, я представляю компанию Добрый Огонь, и сегодня у нас на обзоре очередная печь-камин компании Fireway. На этот раз у нас Bruno в своей первой модификации. Начнем, как всегда, с основных характеристик. Высота данной модели составляет 71 см, ширина 49 см, глубина 43 см. Диаметр дымохода 120 мм. Мощность данной модели составляет 7 кВт, это значит, что она способна отопить помещение площадью 70 метров квадратных. Ну что ж, на этом основные характеристики у нас подходят к концу, и рассмотрим непосредственно особенности данной модели. Исходя из размеров, которые были описаны выше, да и вы можете видеть сами, что модель достаточно компактная. При этом она имеет немаленький вес, 122 кг. Скажем прямо, даже для чугунных печей это много, учитывая ее габариты. О чем это говорит? О том, что элементы печи, стенки, корпус выполнены из достаточно толстого чугуна. И в свою очередь это большой плюс, потому что чем толще чугун в нашем случае, тем лучше. Но обо всем по порядку. Значит, что мы видим в первую очередь? Сдержанный классический дизайн, удобная для хвата ручка и большое стекло. Стекло у нас имеет размеры 20 на 29 сантиметров. Относительно общих размеров печи стекло не маленькое, скажем так. Далее по регулировкам. Здесь их у нас несколько. Одна основная, как это ни странно, расположена сзади. Расположение нестандартное, но в принципе удобное. Куда она у нас подает воздух? Воздух она у нас подает под колосник. То есть основной кислород для горения, воздух для горения поступает под колосник печи колосникового горения. Здесь в принципе по треугольнику все понятно. Опускаем вниз, это максимальное открытие, поднимаем вверх, соответственно закрытие. Она у нас не единственная, также у нас есть дополнительная регулировка. Располагается вот здесь вот сверху, тоже такая пластина, она отвечает за подачу воздуха на стекло. То есть, по-правильному, во время эксплуатации камина эта регулировка всегда должна быть открыта на максимум для того, чтобы воздух в максимальном количестве попадал на стекло, в свою очередь не давая саже оседать на стекле, и стекло максимально долгое время оставалось чистым. И вот здесь у нас есть еще одна регулировка, для многих непривычная также. Но за что он отвечает, расскажу чуть-чуть позже. Сейчас мы заглянем вовнутрь печи. Что мы здесь видим? По контуру всей двери у нас проложен керамический шнур. Также он проложен под стеклом. Стекло крепится на 4 пластинки болтами. Ну, в принципе, все стандартно. Здесь у нас имеется зольный ящик, паспорт. В комплекте идет вот такая рукавичка. Для того, чтобы не обжечься. Такой элемент, который создает ограждение, не давая в последующем дровам, в случае чего, выпасть из камина. И для чего же вот эта регулировка? Вот у нас колосник, здесь он тоже в необычной форме в виде круга выполнен. За счет этой регулировки колосник двигается, можно сказать, то есть он ходит у нас. Для чего это нужно? В процессе эксплуатации камина у нас мы подбрасываем дрова, они сгорают, остается зола скапливается, и в какой-то момент перекрывает приток кислорода, потому что не вся она сразу может опасть в наш зольный ящик. Именно поэтому мы в нужный момент можем подергать данную регулировку, и она будет способствовать тому, что зола будет сваливаться в наш зольный ящик. Что мы еще можем видеть внутри нашей топки? Дожик пиролизного газа. Да, он здесь есть. Позже мы его снимем, посмотрим, как он осуществляется, откуда он берет воздух. Сейчас, пока мы на первых порах можем без проблем достать пламя-отсекатель легким движением руки. Достаточно интересная конструкция пламя-отсекателя, то есть мы видим сам контур, сама рамка, она выполнена из чугуна, цельнолитая вот такая, достаточно тяжелая, кстати. И в качестве пламя-отсекателя используется вот такая вермикулитовая пластина. Это плюс. Несомненно плюс, потому что вермикулит, он помогает температуре концентрироваться в камере сгорания, за счет чего он не просто служит как пламя-отсекатель, но вот за счет его свойств температура в камере сгорания будет повышаться, значит дрова будут лучше догорать. По сути, он увеличивает коэффициент полезного действия печи. Также стоит отметить, что очень удобно, легко достается все это из печи. Грубо говоря, когда со временем нам предстоит менять этот пламя-отсекающий зуб, мы без проблем его можем достать, другой сверху положить и обратно вставить. Проблем это никаких нисколько не вызывает. Прежде чем мы сейчас перейдем к тому, что снимем дожик пиролизного газа,
Снимем боковые стенки. Вот такие двойные стенки. Как вы видите, достаточно толстая цельная чугунная плита. Собственно, теперь понятно, откуда достаточно большой вес. То есть все стенки, включая боковые, они двойные. Причем не тонкие. Прям, честно говоря, не ожидал. Приятно удивлен. И вторая. Собственно говоря, тоже плюс, чтобы их снять, как и почти все, не нужно каких-то специальных инструментов, навыков. Все достаточно просто и доступно. Вот, собственно, наш подвижный колосник и шпилька. Сейчас, чтобы ее достать, нужно открутить здесь барашек. Вот такая нехитрая, но эффективная система. Они между собой скрепляются и обеспечивают ход. И вот у нас дно. Кстати, обратите внимание, дно очень толстое. 16 мм это толщина пластины в самом толстом месте и 10 мм, то есть сантиметр, в остальных более тонких местах. 6,5 мм толщина боковых стенок. Изнутри нам осталось достать заднюю пластину, которая у нас по совместительству дожик пиролизного газа. Она у нас фиксируется при помощи двух болтов. Сделаны они под шестигранник. И сзади у нас гайка. То есть, чтобы достать эту пластину, нам сначала нужно снять задний кожух. Видим, что сзади у нас вот такая пластина из цинка. Единица толщина у нее. За ней у нас расположен патрубок для возможности вывода дымохода сзади. То есть, если у нас дымоход нужно подключать не сверху, а от задней стенки, просто здесь специальные перемычки. Мы их срезаем. И без проблем выводим дымоход сзади. Верхний канал при этом глушится. То есть вот этот патрубок ставится сзади, а там заглушка, сейчас мы ее видим, она переставляется наоборот наверх. Сама же пластина из цинка служит для отсечения тепла. Вот, собственно, и пластина. Как я говорил, единица. И вот наша заглушка, которая в случае необходимости подключения дымохода сзади переставляется наверх, а вот этот флянец наоборот назад. Кстати, из плюсов стоит отметить тот факт, что текстура заглушки повторяет текстуру верхней крышки. То есть, когда мы в случае необходимости заглушку переставим наверх, она минимально будет выделяться. Ну, то есть производитель об этом позаботился, чтобы у нас все смотрелось в случае чего гармонично. И вот, кстати, теперь нам полностью доступна для просмотра наша основная регулировка. Она выполнена у нас из обычного металла толщиной единица. И вот таким нехитрым способом она осуществляет регулировку притока воздуха под колосник. А вот и наши болты. Сейчас снимем. Уже вижу одну интересную деталь, которая, конечно же, является плюсом. И далеко не во всех каминах присутствует, особенно если мы говорим о каминах такой средней или бюджетной ценовой категории. Вуаля! Вот, собственно, наша двойная стенка задняя, она же по совместительству дожик пиролизного газа. Как он осуществляется? Вот у нас отверстие для притока воздуха. Воздух заходит через вот эти три небольшие отверстия. Поднимается дальше вдоль вот этой пластины, которая у нас в свою очередь разогревается до высокой температуры, успевает прогреться и потом уже выходит через эти 5 маленьких отверстий в камеру сгорания, где обогащает кислородом угарный углекислый газ, давая ему возможность догорать, тем самым увеличивая коэффициент полезного действия у камина. Момент, который я заметил и достаточно сильно обрадовался, сейчас покажу. По всей задней стенке, где у нас пластина дожига пиролизного газа фиксируется к основному корпусу, проложен керамический шнур. Знаю много моделей, у которых его нет. То есть задняя стенка крепится просто болтами, стягивается и все. Здесь же производитель проложил керамический шнур. Для чего это нужно? Чтобы минимизировать или исключить подсос воздуха, чтобы у нас наш воздух, когда он идет вдоль от низа к верху, не уходил здесь через зазоры.
чтобы он полноценно успевал подняться кверху и прогреться. Чтобы он на старте не был, что он здесь у нас снизу зашел и сразу где-нибудь по бокам вышел. Вот, то есть канал, по которому у нас идет воздух для дожига, он герметичен, и это правильно. Также стоит отметить нюанс, который мог быть некоторым непонятен. Почему задняя основная регулировка у нас не поворачивается полностью, а только на небольшой угол. Если мы посмотрим ниже, туда, откуда у нас подается воздух, мы увидим, что у нас не все отверстие в принципе задействовано. Только часть, меньше половины. Соответственно, нам нет необходимости полностью, чтобы эта регулировка отодвигала клапан и задвигала его. Нам нужно только часть отодвинуть, чтобы вот этот сегмент, который у нас доступен для регулировки, он открывался. Ну и раз уж мы начали его так полностью разбирать, снимем наши последние элементы. Это дымоотводящий патрубок, флянец. И тоже, что мы здесь видим? Помимо пламяотсекателя, у нас здесь есть еще одна пластина. Если мы посмотрим сверху, она очень хорошо видна. Что нам дает эта пластина? Устройство камина сделано таким образом, чтобы дым шел по более сложной системе, нежели через один пламяотсекатель. Тем самым, чем сложнее система дымоудаления, тем больше тепла будет концентрироваться в камине, а не уходить у нас и греть дымоход. И также в данной конструкции отдельного внимания заслуживает дополнительная регулировка, на которую мы уже с вами обращали внимание. Вопрос в том, откуда она берет воздух. В большинстве каминов, собственно, когда мы осуществляем подачу воздуха данной регулировкой, она берется напрямую где-нибудь, вот делается сверху паз. Если камины, скажем так, более премиального уровня, то подача воздуха опять же берется сверху, но с внутренней части у нас имеется специальный желоб чугунный, который также для чего он нужен. Когда воздух поступает у нас через вот эту шторку в камеру сгорания, он идет по каналу и успевает хорошенько прогреться. То есть тем самым воздух попадает уже горячий, и он не понижает КПД. Здесь производители пошли несколько дальше, другим путем. Они не просто сделали шторку. Посмотрите. Так, вот у нас, собственно, каналы, через которые подается воздух. Мы их можем открывать, закрывать, регулировать. Но воздух в эти самые каналы попадает через специальные ходы, расположенные в верхней крышке, в верхней части камина. То есть вот два канала. Вот первый, с той стороны второй. И вот эти два канала идут на всю глубину нашей печи камина. То есть сам забор воздуха осуществляется со стороны задней стенки. То есть вот здесь специальные пазы выполнены, и через них воздух заходит, проходит вот такое длинное расстояние. За это время он успевает очень-очень хорошо прогреться, и потом уже попадает в камеру сгорания. При этом здесь у нас сделан специальный такой подпятник, чтобы воздух целенаправленно шел именно на стекло. Не просто в камеру сгорания, а на стекло. Тем самым стекло, чтобы максимально оставалось чистым. То есть обдув стекла здесь сделан максимально хорошо. Ну вот, собственно, мы и разобрали все, что только можно разобрать. Скажем так, можно еще, но дальше это уже нецелесообразно, потому что все, что нужно было разобрать, чтобы максимально увидеть устройство и все нюансы, мы разобрали и увидели. Честно говоря, не ожидал я, что будет вот так. Ожидал я более простой, более стандартной системы в данном случае, но здесь производитель решил несколько заморочиться в хорошем смысле. Именно поэтому мы получили полноценный чугунный печь-камин Bruno Fireway с двойными стенками, в том числе боковыми, задней, с вермикулитовым пламяотсекателем, что несомненно плюс, с интересным очень колосником подвижным и с достаточно грамотно сконструированным, установленным дожигом пиролизного газа и подачей воздуха на стекло. Дополнительная регулировка тоже сделана очень грамотно. При этом, несмотря на объем, количество деталей всех, стоит сказать, что это все без проблем разбирается, снимается, устанавливается. И это очень большой плюс, потому что хотим мы того или нет, ничего вечного нету. И вот здесь об этом видно, что производитель очень хорошо помнил и понимал. То есть все вот эти стенки, они обеспечивают максимально долгую работу жизни основного корпуса. То есть если у нас со временем что-то, скажем так, выходит из строя, это вторичная стенка, дополнительная, которую мы без проблем самостоятельно можем достать,
купить другую, вставить другую и пользоваться дальше. Это, несомненно, плюс. Также и с пламяоттекателем и, в принципе, со всеми, как вы видите, элементами. Никаких проблем не составило их достать. Ни сейчас, ни в процессе потом через какое-то время после эксплуатации не будет. Поэтому, в общем говоря, о камине, скажем так, отталкиваясь от соотношения цена-качество, стоит сказать, что цена здесь очень-очень приятная, а качество при этом, ну, на высоте. Кстати, многие интересуются насчет марки чугуна, из какого чугуна делается камин. Некоторые производители скрывают свою марку чугуна. Здесь на официальном сайте, например, вы можете увидеть, доступна марка чугуна, это СЧ-20. Серый чугун, используется в основном он чаще всего в станкостроении. Здесь же из него делают камины, и со стороны клиентов нареканий не было на то, что как-то быстро выходит из строя, лопается. Достаточно хорошо себя чувствует камин с этой марки чугуна. Поэтому, если вы в поиске камина для дачи или загородного дома, то модель это очень хорошо подойдет, как и по своей ценовой категории, так и по характеристикам, свойствам, устройству, как вы уже сами видели. Если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задавать их в комментарии. Если вы хотите приобрести данный печь-камин, либо получить какую-то дополнительную информацию, вы можете обращаться в наши салоны Минска, Гомеля. Вся информация будет в описании под видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до новых встреч!